Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Для того року ЮНЕСКО було прийнято декларацію принципів толерантності. Принципи мається на увазі повага, прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, наших форм самовираження і способів проявів людської індивідуальності. Тобто, сучасний цивілізований світ приймає гармонію в різноманітті, спрямований на заміну культури війни культурою миру. Толерантність відображає здатність людини будувати та зберігати стосунки з іншими людьми, які чимось від неї відмінні. Це терпимість до іншого способу життя, поведінки почуттів, ідей та віросповідання. Можемо сказати, що толерантність є мірою милосердя та розуміння. Звичайно, існують і межі терпимості, і про толерантність не може бути мови у разі порушення моральних меж, ігнорування загальнолюдських цінностей чи при загрозі безпеці, фізичному, психічному здоров'ю чи життю, де вона тонка межа толерантності і здорового протесту. Мне кажется, что толерантность и успешность категории очень связанные, но не идентичные, Потому что толерантность связана с ценностными ориентациями человека, с его терпимостью к другим. Ну, собственно, это и есть толерантность к другим людям. Если связывается толерантность только с успешностью, тогда мы очень большую группу людей отсечем. Это будет несправедливо. То есть есть люди, которые не достигли, скажем, ну, по нашим меркам какого-то социального успеха. Но они могут быть очень терпимыми и очень доброжелательно настроенными ко всяким социальным явлениям и проявлениям, в силу своих природных особенностей, характера, там, лично, свойств личности и так далее. А если же мы все-таки эти категории разведем, тогда мы тоже будем толерантны по отношению ко всем остальным людям. Вообще, мне кажется, что закладывается это отношение к миру, конечно, в семье, потому что ребенок находится на ценностях своей семьи, потом он выстраивает свои собственные, но базовый компонент – это ценности его родителей, его семьи. Если родители нетерпимы каким-то социальным проявлением, то ребенок получает это в наследство. Бывает, конечно, что он разрушает эти семейные программы, но это бывает не всегда чаще все-таки они построены на базовых компонентах семьи. Моей дочери 9 лет. Она ходит в дорогую частную школу. Я стараюсь, чтобы у нее было все самое лучшее. Самая лучшая одежда. И лучшая пища. И достойное образование. У Алины есть подружка Маша. Я, кстати, не замечала, чтобы она в детстве с кем-то так дружила. А здесь Девочки постоянно общаются, ходят на кружки вместе, в гости друг к друг другу. Да и я сама часто устраиваю им сюрпризы. Но вот недавно я увидела, что Машу привезли в школу два родителя. И обе мамы. Они недвусмысленно обнимались возле машины, и мне это совершенно не понравилось. Я стараюсь найти отца для своей дочери. Но ведь, кажется, это воспитание мужское немаловажно для девочек. Моя дочь ходит каждый выходные к ним домой. Мало ли, что эти две мамаши могут там устроить на глазах моего ребенка. Что это за извращение такое? Я не верю в эту разноцветную любовь. Может быть, разлучить Машу и Алину, но забирать свою дочь с этой школы не собираюсь. она прекрасно знает два языка. ну как объяснить дочери? ведь она скоро станет подростком, мало ли что она там себе на фантазии. я считаю, что мужчина и женщина это как две половинки, им и я. Но как объяснить это дочери? что все остальное это просто извращение и глупость есть риски, но они, скорее всего, не там, где видит их автор. Первый риск э, связан с вопросом, может быть, девочек разлучить? Автор письма утверждает, что девочки дружат очень давно и очень крепко. Вот как раз здесь есть риск травматизации и очень серьезный, который оставит, останется, возможно, на всю жизнь такое искусственное разлучение не остается бесследным и формирует очень много протеста который может вылиться в ну, даже в ненависть к собственным родителям от которых так пострадал ребенок вторая ситуация риска она связана с тем что девочка растет в неполной семье мама пишет о том что она конечно же хотела бы построить отношения с мужчиной чтобы девочка ориентировалась на правильную модель отношений. Вот это абсолютно правильные позиции. Если она направит свои усилия на это, тогда девочка сможет заимствовать эту модель полноценных отношений и перенести их в свою собственную жизнь. Ну, собственно говоря, автор письма об этом думает, и она говорит, что как раз занимается построением такой семьи.

Закон физики существует такой, что сила действия, не, не знаю, формулируется ли это как закон, может быть я не права, но помню из курса физики, что сила действия равна силе противодействия. То есть чем больше мы что-то запрещаем, тем больше этого хочется. Поэтому разлучение или принуждение к чему-то, неуспешная модель в любом случае, модель поведения. Я думаю, что задуматься о продуктивности отношений ребенка с другим стоит тогда, когда это угрожает его жизни и здоровью. Если это, предположим, группа там, наркоманов. В этом случае нужно, конечно, думать о том, как ребенка из этой среды вынуть. Конечно. Вот, кстати, если отношения с родителями... Гармоничный и правильный, и ребенок не будет искать подобных референтных групп. Он, как правило, довольствуется этими отношениями. И, воспитываясь на ценностях семьи, он как бы в похожих средах он и существует. Но когда отношения складываются не просто детей и родителей, когда есть серьезные разногласия, то дети очень часто выражают свой протест вот таким образом попадая в какие-то даже в социальные группировки. И понятно, что протестом или принуждением, вернее, принуждением или запретом очень трудно чего-то добиться от такого ребенка. Ну, как правило, это подростки. Если говорить о маленьких детях, то трудно предположить, что маленький ребенок будет водить дружбу с таким опасным человеком, чтобы этого стоило бояться и принуждать его к тому, чтобы он не дружил. Ну, знаете, по поводу гомосексуализма есть очень много теорий. Есть теория биологического происхождения, есть теория социального научения, есть теории, которые утверждают, что гомосексуализм складывается там, в процессе имитации. Поэтому, ну, останавливаться на этом, наверное, просто не... Невозможно с точки зрения формата передачи. И лучше в этом предоставить слово специалистам, которые этим занимаются. Но мое глубокое убеждение, что гомосексуализм не заразен, что э, это не вирус, который можно подхватить. Для того чтобы возникло это явление, нужно иметь определенные предрасположенности, определенные свойства личности, ну не знаю, свойства особенности мозга, в конце концов. То есть с этим можно родиться. Наверное, можно этому научить, если действительно много лет практиковать это. Но трудно предположить, что кто-то будет этим заниматься, что родители будут обучать своих детей. Или мамы девочки, эта пара будет обучать ее подружку. Ну, это нелогично и глупо. Мама опасается, что Девочка будет имитировать эти отношения, я думаю так. Я думаю, что этого скорее всего не произойдет, потому что отношения, в которые ты не включен, они не представляют вообще опасности и угрозы. В мире много такого, что не, не соответствует нашему поведению, но никому не приходит в голову, просто видя это, это включать в свою жизнь и имитировать.